Так плещется море. Просто хочется тихо с ним побыть. Послушать вот эти скалы. Воду. И просто тихонько раствориться. Хоть на чуть-чуть. Proszę zostać u Adra Savana. Zapraszamy na pokład. Będziemy pływać. Liebe Gäste von Adra Savana, bitte kehren Sie zum Boot zurück. Wir fahren ab. Дорогие гости Адра Савана, пожалуйста, поднимитесь на борт. Мы отправляемся. Vážení hosté lodi Adra Savana, vraťte se prosím na loď, odplouváme. Dragi oaspeți Adra Savana, ne pregătim de plecare. Vă rugăm să reveniți pe vapor. Какая-то своя Kedves среда Adra Savana вообще. vendégek, kérjük fáradjanak vissza a hajóhoz, indulunk. Я даже покричала здесь. Чистое место. Классное. Очень.